Доброе утро, друзья. Встала около 9, а у нас +3. Ветер. Вчера выходила гулять. 1 часик походила, ушла. Невозможно гулять. Холодрыга. Встала, вот готовлю завтрак. Каша у меня тут подогрелась. Готовлю завтрак. Кашу вот с изюмом подогрела. Чай с лимоном, йогурт. Изюм с курагой. А тут у меня белок капусты был молодой. Я быстренько сделала из молодой капусты соляночку. Значит, пожарила лук. Колбасы у меня грамм 250, наверное, была докторская. Я ее порезала соломкой, пожарила с луком, с морковкой, со специями. Потом нарезала капусту. Все это пожарилось. Нарезала капусту, немножко ее помяла. Она быстро же готовится. И вот приготовила вот такую солянку. Украсила помидорами, укропом, зеленым луком. Солянка из молодой капусты. Очень быстро, очень вкусно. А у меня овощи я вчера последние доела, а что-то я вчера не дошла до магазина. Овощей сегодня нет. Сегодня у меня будет соляночка вместо овощей. Солянку редко готовлю, потому что дети ее не очень едят. Так иногда сама захочу, делаю. Вот такая соляночка у нас получилась. Приятного аппетита. Заходите на соляночку, кто любит. Добавила и ложку пасты, и добавила перчику, и чеснока сухого добавила, и добавила паприки ложечку, адыгейской соли, укропа сухого, петрушки. Ну, в общем, добавила все, что можно. Как всегда. Все, что есть. Приятного аппетита. Заходите на соляночку. Из молодой капусты с докторской колбаской, с морковкой, с лучком, со специями. Это очень просто, быстро и вкусно. Я пока завтрак готовила, я уже приготовила это. Пока разогрела, пока собрала, и уже приготовила солянку. Она быстро, колбаса пожарилась с луком, с морковочкой. Капусту туда раз, она молодая, очень быстро и готова. Приятного аппетита. Заходите на соляночку, любители, кто любит. Здоровье потихоньку, погода неважная. +3, прохладно, гулять подругам не поеду, потому что ходить там много я не могу, мне пока дойдешь, а сидеть холодно. Вчера я гуляла в ветровке, замерзла, надо теплую куртку одевать, и капюшон на голову одевала. Вот обещали холодно, вот и холод пришел. Вот и холод пришел. Всем чудесных выходных, хорошей погоды. Всем доброго здоровья, всем счастья, любви, благополучия, мира. Всех обнимаю, люблю. Пока. Заходите на соляночку. Это очень вкусно. Пока.